Немножко поговорим о свете. Это дом комфорт-класса, и в этой квартире мы делали ремонт комфорт-класса. Что хочется сделать из замечаний? Мне бы, конечно, хотелось здесь сделать потолок теневой, чтобы он был более невесомый и не было вот этой вот плинтуса такого не очень, ну, он такой немного вычурный. И если бы здесь был теневой потолок, я думаю, квартира бы еще больше заиграла красивыми красками, но при этом мы использовали несколько сценариев света. У нас есть одна линия света, главная люстра и, конечно же, подсветка под шторы.